それで魔人ちゃんなんだけど。パワーがどうかしたんです？わしは暇だからノーベル賞を考えておった。ノーベル賞を発明すれば人間はわしにひれ伏すじゃろうて。その後はノーベル賞を踏み台にわしは総理大臣になる。人間が苦しんでる姿が見たいからの。手始めに消費税は 100% じゃ。いつも通りっすね。うん。ならよかった。And of course, the fiend you brought with you. Is she okay? Did something happen? I'm thinking of ways to win the Nobel Prize in order to battle my boredom. For once I have earned such glorious esteem, all you humans will kowtow to me. I'll then make a stepping stone out of that gilded coin and snatch the Prime Minister's throne! What better way to ensure the suffering of lowly mortals? And my first act shall be to implement a 100% sales tax! Nah, she's always like that. Oh, no worries. А еще одержимая ваша дурит. И что ж с ней не так? От нечего делать, я думала, как выиграть Нобелевскую премию. Это ж если я ее получу, людишки сразу на колени попадают. Ну а я на этом останавливаться не стану. Я стану премьер-министром. Хочется же полюбоваться, как людишки будут страдать. И первым же указом я повышу НДС до 100%. А, она всегда такая. Да? Ну, здорово тогда.